После образования Горской АССР и Дагестанской Республики и установления советской власти на Северном Кавказе в отношении акинцев Эхты Хасавюртовского округа были предприняты акты беззакония. Так, в 1921 году, воспользовавшись сложной экономической и политической ситуацией, сложившейся в крае, дагестанское руководство обратилось в центральные органы с просьбой о присоединении Хасавюртовского округа к Дагестану. Была проведена и так называемая предварительная работа в целях представления данного шага как акта якобы добровольности акинцев. Дагестанское руководство о своем стремлении завладеть всем округом не только объясняло свои притязания якобы этнополитической и территориально-экономической принадлежности округа к Дагестану, но и прямо фальсифицировало документы о якобы страстном желании акинцев присоединиться к Дагестану. Так была сфабрикована телеграмма в адрес Терского исполкома Владикавказ, посланная Тимирхан-Шуринским ревкомом Дагестана 20 марта 1921 года. Следующего содержания. Ауховцы, по сообщению товарища Муромцева, категорически отказываются присоединяться к Чечне. Стоит ли их принуждать? Границы таким образом остаются старые по границе Хасавюртовского округа. Из архивных материалов 1921 года, доступ к которым был получен только в последние годы, явствует, что все без исключения акинские лидеры выступали в тот период как против присоединения округа к Дагестану, так и категорически против расчленения Эхты на какие-либо части. То есть они, отражая чаяния всех акинцев, полностью осознавали только целостностную Эхты, являющуюся восточной частью Войнахской земли. В результате присоединения Хасавюртовского округа к Дагестану многотысячное акинское население оказалось искусственно оторванным от своих соплеменников-войнаков, что не могло положительно отразиться на их дальнейшем развитии. Так была зажжена очередная горячая точка на карте Северного Кавказа, потенциально подготовившая будущее столкновение на межнациональной и межгосударственной почве. Сам факт закулисного присоединения акинских земель к Дагестану длительное время скрывался от местного населения, что также весьма четко характеризует политическую линию тогдашнего руководства республики. Сообщение о присоединении округа к ДССР всколыхнуло акинское население. Многие лидеры и рядовые жители решительно выступили против этого акта. В ответ начались преследования акинцев. Репрессии в первую очередь направлялись против духовенства и бывших командиров и партизан, а затем охватили широкий круг людей. Цену присоединения, который пришлось заплатить акинцам, наглядно показывают сравнение численности населения по переписям 1897-1926 годов. Даже при учете естественной убыли и гибели в годы гражданской войны около 20 тысяч в 1897 году и около 22 тысяч в 1926 году. То есть за 30 лет прирост акинского населения составил всего лишь 2000 человек. Перепись 1926 года, использованная впоследствии при новом районировании Дагестана, показала, что в Хасавюртовском округе на тот период проживало 22 тысячи акинцев, будущих в Хасавюртовском, Бабаюртовском, Каранагайском и Шелковском районах. Из них 17 тысяч или 48,2%, что составляло большинство, проживало только в Хасавюртовском районе. Более 3000 человек или 19,5% в Бабаюртовском районе, причем из 21 населенного пункта, в которых были учтены акинцы, они проживали компактно в 18 мононациональных по составу пунктах. Из 96 пунктов Хасавюртовского района акинцы проживали в 65, причем акинских поселений было 55. В целом же по Хасавюртовскому округу акинцы проживали в 92 населенных пунктах, из которых 79 состояли только из акинцев.